Так, вот наши цыплята уже вторые сутки у нас. Вроде бы как им должно быть по возрасту 6-е сутки, но мы что-то сомневаемся, взвесив их от 80 до 110 грамм. По таблице это не все, я думаю, этого возраста. Но не важно. Все они живы, пока здоровы, им тут комфортно. Ну и мы вот сделали такие поддоны из поликарбоната. И сейчас сделали сами такой скребок. Ну вот пробуем систему уборки вот такую. Посмотрим, как у нас получится. Будем пробовать, да. Удастся ли наш эксперимент. То есть у нас поддоны не достаются, а просто мы решили, что будем выгребать вот так вот. Первый раз. Если что, мы будем что-то додумывать, доделывать, но вот пока на первый раз вот так будет у нас. Цыплят я вторые сутки пропаиваю медом аскорбинкой. С завтрашнего дня будем давать чип-тоник, это витамины для цыплят. Всю ночь мы сегодня беспокойно спали, приходили сюда, смотрели, какая температура, потому что форточку решили оставить открытую. Ну, вроде бы температура была хорошая, цыплята переночевали комфортно. И все у них нормально. Скребок эту систему все придумал мой муж сам, клетки он делал все сам. Ну, вообще все практически своими руками сделано здесь. Цыплята уже начинают оперяться, у них уже на крылышках уже перышки начинают быть. Вот так вот. Угу. Все хорошенькие, все здоровенькие вроде бы. Сейчас у них стресс, потому что они еще такого не видели. Но потом привыкнут. А мыть это будем, папа? Нормально. Нормально? Ой, блин, сюда летят всякие комары да мухи. Комар залетел, ну. Да. На первый раз нормально, а там будем смотреть. В общем, пока у нас все хорошо. Будем смотреть дальше, как будет. Я думаю, что для них это на сегодняшний день самые комфортные условия, которые только могут быть.